Если б море было пиццей, я бы стал императрицей. Сейчас я быстро в санузел схожу, блин. Сейчас я быстренько. Пена! Пена! Пена, ты где? Чего? Ты хочешь пить? Да не, не хочу. У меня фанта. Да ладно, какая фанта, блядь? У нас фанты больше не продают. У нас нет фанты, у нас фанти. Да не, у меня здесь связи свои. Моргенштерн передал тебе с Дубая. Импорта замещаем. Да ладно, что мне по фанту прям дашь? Попить фанты? Конечно дам, а чё? Всё для тебя, родной. Всё для тебя. А, да ладно, блин. На. А чё она тёплая какая-то? Так я погрел час осень, чтоб не пил, горло не простудил. Да ладно, ты чё, специально грел для меня? Конечно грел. Я же беспокоюсь, здоровье твое. Все-таки ты моя искорка, звездочка моя, как говорится. Ну, блин, спасибо. Да, пожалуйста. А что она не полная? Ну, я попробовать уж взялся. Вдруг что не так. Супер. На. Да ладно, пусть стоит. Да не, попробуй. И она родила Глека. Блядь, чё за хуйня? А чё там такое? Чё-то она какая-то странная. Не знаю, может, пока из Дубая летела. Чуть-чуть, ну, сам понимаешь, высота вверх-вниз. Там чё-то напиток там. Ну какая-то она, сука, знаешь, как будто вкус детства, вот этот, вкус самого детства. И чё, не нравится? Не, заебись, спасибо. Да на здоровье. Чё? Вот этот вкус, я помню с детства, потому что мне отчим, вот это вот, ну, отчим давал мне попить. Отчим... Это дело слепое, свой святое. Молодец.